Всем огромный привет! Меня зовут Алена, и сегодня я хочу вам показать, что находится в моем рабочем чемодане. Так как я говорила, рабочего места у меня нет, но вот на этом столе я иногда работаю. Даже не иногда, в принципе всегда. Но мне приходится постоянно его складывать. И у меня есть вот такой чемодан, который я ношу с собой везде, где работаю. Это для меня самая удобная вещь. Я, конечно, ищу чемодан, наверное, больше строительный, чтобы в нем было больше места, но пока такой найти не могу, поэтому пользуюсь чемоданом для косметики, маникюра, что там еще в них хранят. И тут у меня лежат все самые необходимые инструменты, материалы, которыми я пользуюсь постоянно и которые мне нужны как в Фоамиране, так же и в работе с бумагой. Ну и первое, что у меня лежит сверху, это фломастеры, маркеры. Да, на данный момент я очень часто ими пользуюсь в работе с бумагой. Мне они безумно нравятся. Покупала их на китайском сайте и очень осталась ими довольна. Ну и также мои любимые ножницы и секатор. Мне их на 8 марта подарил муж, потому что я просто в них нуждалась. Секатор мне нужен для того, чтобы работать больше с живыми ветками, с живыми цветами, когда я что-то с этого делаю. Также я плету веночки, и это тоже необходимая вещь. Ну а ножницы я использую только для работы с бумагой и фоамираном. Я не режу им ничего другого. Потому что, испортить ножницы можно любой тоненькой проволокой. Эти же ножницы очень-очень острые. Это Fiskars, они продавались в наборе вместе с секатором, поэтому отдельно ножницы я не видела, чтобы продавались, но я безумно ими довольна, и это, наверное, самые лучшие ножницы, которые у меня были за все время. Считая того, что когда я училась на портном, я покупала себе много ножниц, и мне все равно не резала ткань, а эти также хорошо режут и ткань. Масляная пастель, она у меня всегда под рукой. И, кстати, все ссылки на весь материал, который у меня есть, все, что я найду, я оставлю в описании к этому видео. Переходите, смотрите. Ну и следующее — клей. Суперклей. Часто спрашивают, какой лучше. Я использую самый обычный дешевый суперклей. Ну и также в моем чемодане всегда есть клей Кристалл и классический клей, он желтый. Но мне он не особо нравится, но иногда надо что-то им подклеить. Поэтому это таких два варианта, которые нужны мне всегда. Мои любимые плоскогубцы, или как их там правильно назвать, им уже 100 лет в обед, поэтому они всегда меня выручали и всегда мне помогали в работе, особенно обрезала ими проволоку. Эта штука, я не помню, как она называется. Для меня это дырокол или что-то подобное для кожи. И ножницы зигзаг. Они тоже иногда нужны в работе, также я ими пользуюсь, когда мне нужно вырезать какие-то ленточки из ткани. А также, когда шьешь игрушки, ими хорошо обрабатывать край, и не надо ничего обметать. Также у меня лежит косметичка, которую нужно бы, наверное, отсюда убрать, так как она занимает место. Там у меня лежат запасные пинцеты, которыми я не пользуюсь, а также инструменты, такие как плоскогубцы, которые тоже мне очень-очень-очень редко нужны в работе. Я их отложила отдельно, чтобы они не валялись по всему чемодану. Ну и теперь сами краски. Краски Туру, я тоже по ним делала обзор. Мне они безумно нравятся, и мне нравятся они больше даже в работе не с фоамираном, а с бумагой. Лак для цветов из фоамирана. Покрываем листики, они становятся у нас глянцевые. Также у меня есть некоторые акриловые краски, какие-то контуры, которыми я пользуюсь, но пользуюсь редко, так как я все-таки люблю масляную пастель. Ну и небольшой тюбик автомобильной краски мне принес муж. Так что акриловыми красками я пользуюсь редко. Канчик, если мне нужно работать с водой, масляная пастель и опять куча масляной пастели. Все это лежит у меня так снизу, потому что не всегда ей пользуюсь, но редко она мне надо. Ну и две таких выдвижных полочки, которые очень удобные в работе. Все самое необходимое всегда находится сверху, и оно не теряется в чемодане. Самыми важными инструментами у меня сейчас являются это маленькие плоскогубцы, кусачки, которыми я обрезаю проволоку. Также всегда у меня скотч. Запасные клеевые стержни. Это, конечно, ужас. Они могли бы сделать еще меньше упаковки. Я думаю, каждый меня поймет, кто работает с клеем. Его всегда уходит много.
Но у нас строительный магазин рядом, и если не поехать на рынок, не закупиться клеем, то там ты клея не найдешь. Также двухсторонний скотч, зажигалка, пинцет, который я также недавно заказывала с одного из китайских сайтов. Он оказался очень удобный. Ну и сверху у меня часто лежат какие-то визитки, бывает, с чем-то работаешь, даже выкройки. Я вот все делаю орхидею с бумаги и из фоамирана, она у меня все не получается, поэтому схема у меня валяется. Ну и ножницы. Мои любимые ножницы, которые я немножко испортила, но я надеюсь, что я занесу их, и мне их поточат, и они будут в хорошем состоянии. Ну и нижняя такая полочка, там, где у меня находятся уже менее такие важные детали. Это старая зубная щетка, которая иногда нужна в работе, губка, флок, который я все хочу попробовать сделать тычинки, все никак не могу, это нормальное явление. То я что-то хочу, но ничего не успеваю. Также хомутики. Не знаю, зачем они мне, когда-то положила, так они тут и лежат. Ну и всякие разные металлические инструменты мне помогают в работе. Пинцеты и также скальпель. Или канцелярский нож, как его еще называют. Очень удобный в работе, особенно с бумагой. Ну и все, я вот так вот все складываю в свой чемоданчик. И когда работаю, так как я работаю, бывает, в разных комнатах, я просто беру этот чемоданчик с собой и несу в нужное мне место. Это очень удобно, так как по отдельности бегать за каждым инструментом это неудобно. Поэтому это очень хорошая идея для тех, кто так же, как не имеет своего постоянного рабочего места. Ну, я его закрываю, моя дочка туда не лезет, и это самое главное. Ну, вы обязательно пишите в комментариях, есть ли у вас такой чемоданчик, в котором хранятся ваши инструменты. Также подписывайтесь на мой канал и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых видео на моем канале. Пока-пока!